Всем привет! Появилась такая проблема, когда заведешь машину, идет какой-то стук какое-то время, полминуты, может быть, не всегда, правда, но бывает. Сейчас этот стук был несколько секунд. Что это такое, я не пойму. Такое ощущение, что как будто бы масло сливается и какое-то время работает без масла мотор. Потом накачивается и все становится нормально, тихо. Сегодня попробую поменять масло. Фильтр другой, может быть, фильтр плохой попался. Заменить. В общем, заменю, проверю. Поменял я масло, поменял фильтр. Проблема не ушла. Как стук был, так он остался. После этого я стал искать в интернете, что может быть за причина. И в итоге нашел одну причину, что может ослабнуть выпускной коллектор двигателя. Тогда я еще подумал, при чем тут коллектор? Стук такой, как будто реально что-то стучало бы. Вот. Но решил все-таки проверить. Снял защитный термокожух с этого и обнаружил, что действительно ослабли две крайние шпильки. Одной нижней шпильки вообще не было. Вот. Я это все дело подтянул, затянул. И сейчас вот заведу. В общем, такого грохота я сейчас не слышу. Двигатель работает чисто, приятно. В общем, у кого будут такие симптомы, обращайте внимание на затяжку шпилек выпускного коллектора. Находится под этим термокожухом. В общем, вот так я справился с этой проблемой. Всем пока.